Восьмой день работы в СЛК-ключе, Приморский край, Россия. Подготовлена у нас задвижка поворотная. Вот этот черенок, видите? Он у нас ляжет вот сюда. Здесь мы под него сделали выпил, чтобы он свободно ходил. Это мы 29-й, 30-й ряд начали. Кирпич Денис положил. Ну и 29-й внутрянку он докладывает уже под размер задвижки. Она этими ребрами у нас ляжет вниз. По сути, этой задвижки без разницы, как ее ложить. Вверх вот этой или этой, вниз этой или этой, без разницы абсолютно. Просто как удобно печнику, так он и ложит. Вот. Ну, здесь, соответственно, кирпичи сделали выпил под вот эту втулку. Она у нас будет лежать на кирпиче. Каминопечь. Каминопечь, ну, по сути, это каминопечь колпакового типа. Внизу как камин, а сверху обогревательный, вот эта вот часть, обогревательный колпак. Такой подготовили еще один необычный кирпич. У нас пропил посередине. И здесь ступенька у нас. Пропил это нас для штока, чтобы он свободно ходил в этом месте. Выставили рукоятку, все здесь подмерили, проверили, чтобы она плавно ходила, открывала, и затягиваем в последнюю очередь уже болтик, фиксируем шток. 30-й ряд. В этом месте мы вот такие вот сделали спилы на кирпиче. Там мы сделали паз, чтобы втулка легла. А здесь, вот видно, этот спиленный и этот спиленный кирпич, чтобы он эту втулку у нас обошел. Мы пока их не будем устанавливать, чтобы нам удобнее было работать с отверстием, которое мы сейчас будем пробивать в стене. Распаковываем всякие запчасти для сэндвич трубы, которые будем ставить. У нас 45. Ага. Площадка. Дефлектор у нас здесь. Ну и там, соответственно, трубы. Монтажную площадку мы будем закрашивать в черный, потому что желание заказчика было в том, чтобы все трубы были черные, но данного элемента в черном варианте не было, поэтому будем его закрашивать. Такая термостойкая краска. Ну вот этот нижний элемент, который снизу цепляется, тоже будем закрашивать черным. Таких черных в наличии нету.
начинаться будет вот здесь, вот так вот, да? Ага. Чау, там, как-то так, там, или шире, там, подмеришь уже. А сама 200-очка будет вот здесь, вот, труба, моно. То есть она будет прям над кирпичами. Ага. Понял? Ну, короче, я зря выпиливал. Да. Внешняя Всё. сторона, Ну, она при том... человек ошибся, а помощник мучился, выпиливал вот эти вот все. Нет, помощник рос. Вот здесь надо знать. Он я всегда набирался рос. опыта в выпиливании, да? Да. Так вот, набираемся опыта, понимаете? На ошибках других мы растем. Так что, Костя, вот эти пусть остаются на всякий случай. Ух ты, свет рубанули. Ага. Кость, ты пусть остаются. Ты снизу здесь не выпиливай. Да? Ага. Пусть Нет. просто, ну мало ли что-то изменится. Возьми целые, выпили снизу. Ага. Ложбинки. Вот так вот периодически вот этот человек нарезает мне задачи, что кого пилить там. Я покорно. А я пока поеду, покатаюсь. Да, он пойдет сейчас по делам поедет. Молочка. Костя, вот молоко мне нравится. Оно так подпитывает, дает энергию такую. Ну, это ж Вроде козье- хочешь кушать, Это ж козье молоко. хлестанул молочка. Источник жизни. И сразу же как-то и его кушать не хочется. эликсир жизни козье молоко называют. Вот у него козочки держит косы, вот берет на работу с собой. Вот такие дела. Сейчас буду переделывать. В этом месте, короче, я понял, что нужно просто цельный кирпич, только здесь вот под размер этой задвижки выпилить в кирпиче. Пробивать отверстие будем. Пробивать отверстие будем снаружи, чтобы не получилось такого вот по краям бетона, по краям этой стены. Вот. Ну, чтобы более аккуратное было отверстие. Взяли сразу запасом больше диаметр трубы, потому что мы будем прокладывать огнеупорный материал. Отломался. Взяли покороче сверло. В принципе, там длинной особо и не нужно. Обсверлил отверстие и начал перфоратором выдавливать. Здесь мы видим, что здесь железная решетка идет, ну, как армирование стены. Ее потом болгарочки пропилим. Здесь видно внутри пенопласт. Как бы, ну, опять же, следи, чтобы искра на него не попала лишний раз. Вот так получилось. Сейчас решетку спилим. С этой стороны готово. Пойдем вовнутрь. Тут 15 минут, а на видео 10 секунд и готово.
Да, серьезно? Ускорено. Не, все, вот, отверстие уже есть. Фу, что-то я прихватил. А, тоже еще будет шпать. Ну, что так жарко? Забыл. Почти доделали. Чуть осталось. В арматуру уперся. В Что говоришь? Барматуру давай дальше. В арматуру. Барматуру. Все, готово. Осталось только Блинчик будет. Осталось только выдолбить этим. Лопаткой. Все, обед. Фу. Сейчас возьмем лопатку. Она лежит. И выкрашим этот круг. А сейчас обед, перекус. Оба. Ну, доширак, наш любимый. Ням-ням. Застрял, да? Пока я тут выдалбливаю, Денис выпиливает. Отпиливать не нужно. Ну что ж, погнали. Пробил просвет на улицу. Свет в конце туннеля. Устал? Не надо так руки держать на весу. Сложновато. Все. Выдолбил. Все, туда. Так вот. Все. Так, а Денис там занимается переходами. Так, Денис, что делаешь? Я тут, видишь, на клепочки сажу. Одна клепка, прикинь, проваливается туда и все. Вытащить. А если подержу? А как ты подержишь? Чтобы не плохо. Да? И где? Да там же нету ничего. Кость. Видишь, что она здесь проваливается, в этом? Да. Утеплитель. Вот так. Ого! Ничего себе, стрельнуло, аж отлетело. Отлично. Вот. Все. Вылетело. Пуля. Глаз уж не подставлять. Да, глаз лучше глазга вообще не стоит. Когда работаешь клепальщиком. Вот такая вот Костя, ты там расчистишь, хорошо? прибамбаха получилась. Здесь бортик был, Денис отпилил. Готово.
Вот он, кусок пенопласта, который вывалился из трубы. Достаточно толстый. Очищает. Вот этот пенопласт мы углубимся. По периметру пройдем. Побещет. Слушай, ну, вытягивает, смотри. По всему периметру. Сейчас полетит пенопласт. Так, вот сейчас осторожнее, я отпилю. Ага, давай. Так, мне бы его... Так, ну что ж. Теперь вышкрябываем пенопласт, углубляемся. Это мы делаем для пожара безопасности, потому что здесь будет у нас проходить труба, соответственно. Мы сейчас углубимся в пенопласт и заложим это все негорючим материалом, керамбланкетом. Ну, там то, что у нас есть. Примерили трубу. Так она у нас будет. С запасом сделали вокруг, чтобы была возможность прокладывать еще материал. Все, убираем? Ага, хорошо. Давайте пока вычищая, кое-что здесь подделаю. Ага. Снег весной. Денис просверлил отверстие, вот он. Для того, чтобы закрепить наш переход. Ну что ж, это исторический момент. Что это такое? Это он прикалывается. Вы не думаете. Ой, фу. Мне, Костя, надо все-таки приоткрыть там. Окно открыть. Ага, чтобы сквознячок хоть какой-то был. Вообще. На тебя все дует, да? Оно не выдувает, в том-то и дело. Ладно, приоткроем. Так, Костя, скажешь, что вот мы двойным слоем керамопласта, керабланкета вот этим, Я уже заснимаю, ты сам говоришь. да, проложили. Еще сейчас будем Ой. третьим слоем прокладывать. Третий слой сейчас положим, вот этот. Да. Вот такая вот у нас система получается. Ага, Денис, давай. Так. Ну что ж, вставили. По боклам у нас керабланкет вокруг трубы проложен. Внутрь зашли, где-то вот настолько проложили вокруг, чтобы изолировать пенопласт в стене. И теперь некоторые делают ошибку, они надеются на вот эту прослойку, что она защитит
от возгорания. То есть прокладывают железом, вот этим вот трубой, прям рядом дерево находится. И это очень опасно. Всегда нужно, чтобы поверх сэндвич трубы был еще какой-то изолятор огнеупорный. Потому что внутренняя часть, она не обеспечивает пожаробезопасность. Она нужна только для, как бы, для убирания конденсата, чтобы не было больших перепадов температур между атмосферой и трубой внутри. Только чтобы не было конденсатов в самой трубе. Но никак не для пожаробезопасности. Ну, хотя, может быть, она чуть-чуть буквально защищает, но это на нее нельзя делать упор. Это не основа пожаробезопасности. Всегда должен быть негорючий материал вокруг трубы. Да? У нас переходик здесь 11 сантиметров от этого места до сэндвича. То есть, как бы, это моно. Двойная стенка, моно. Видите, мы проложили керабланкет. И помимо этого мы еще закладочку делаем сюда. Сейчас вот совать. Снизу тоже керабланкет проложим. Керабланкет и еще базальтовый картон. Ну да, это его не хватило просто керабланкета. Вот только по этой причине. Вот так. И мы туда чик трамбуем, чтобы все было у нас четко так натолкали. Потом на всякий случай еще глины туда поналожим и все. Замажем вокруг, да? Да, замажем. Ну, как бы так вот, дюбельки. Опа. Угу. Где ты? Вот, сюда. О. Ага. И с этой стороны. Оп. И забиваем, да? Забьем, да. Снизу сейчас пробурюсь тоже, забью. Так. Молоток. Так, снизу надо тоже. Ну, вроде максимально безопасно сделали. Здесь еще силикат проложится. Так, это спиливать на лишок. Все, дальше не лезет. Так, сейчас здесь пробуримся. И у нас эта труба будет герметична. Там мы будем работать с обратной стороны. Она у нас, это железобетонно стоит, она не будет трепыхаться. Ага. Все, да? Да, все. Вот так вот. Где-то у меня еще один дюпелечек, вот он. И другой надо поискать. Это другой. Нам вот эти понравились. Угу. Оп. Диана. Ух ты. Отлично. С той стороны сделать и все. Все, Костян. Ну что ж, все здесь лишнее срезали, дюбельки, которые не дошли у нас. Посадили. Переход через стену готов. Сейчас зачистим, поубираем то, что насыпалось. Вот это пенопласта. Сыпанулось. Так, то что Какие-то изъяны, глина да, доделает. всякие вот эти вот выбоины глины замазываем. Вот так вот. А потом еще силикатиком заложим. Вообще что? Залипуху делаем. Надежно залипу. Надежная залипка. Да что ж такое? Надежный залеп. Пыли-то. В буквальном смысле залепили его.
Выпилили. Ложим его на задвижку. Потом в этот промежуток базальтовый картон уместим. Да, сразу не ложу, потому что просто не хочу, вот и все. И здесь, соответственно, под выходом прокладываем еще силикат кальция. Эх, ты не подлезешь. Ладно. Так. Ага. На задвижку прокладываем базальтовый картон. Делаем, соответственно, в кирпиче пропилы, чтобы было пространство между железом и кирпичом. И это пространство заполняем базальтовым картоном. Кусочек кости, мне нужна помощь. Так. Еще один кирпич с выпилами. Здесь, соответственно, еще уголок мы чуть-чуть скосили, чтобы он не цеплялся у нас за шток. Здесь тоже фаску сняли. Так, сюда можно ложить. Так, мне, Костя, две половинки. А как раз от этих осталось же половинка? Да. 29 ряд, на котором у нас лежит, ну и 30, между которыми, между 29 и 30 у нас вставлена задвижка, ручка задвижки. Ну и, соответственно, между 29 и 30 проходит кронштейн. И на 29 ряду лежит у нас задвижка. 30 ряд, вот она у нас порядовка 30 ряда. А это вот пошел уже 31 ряд. Это 31 ряд. Вокруг выхода такие вот тоже фигуры понаставляли. Движемся дальше. Печник сверяется с проектом, чтобы ничего не упустить. Что ж, 32 ряд. Угловые кирпичи положили. 29, 30, 31, 32. Все. На сегодня рабочий день закончен. Здесь мы в очередной раз установили подвеску, которой скрепляем эту перегородку от самого пола и до верха ее тянем. Совсем чуть осталось до потолка. Вот у нас выход через стену такой классный получился.